С давних времен у большинства народов аист является одним из самых почитаемых пернатых. С ним связано много преданий и легенд. Ему приписывается роль вестника, сообщающего о рождении ребенка. Считается, что в дом, рядом с которым поселился аист, приходит счастье и благополучие. Во многих городах России аистам установлены памятники. Эта замечательная скульптура украшает одну из улиц Рязани. В России обитает 3 вида этих удивительных птиц – белый, дальневосточный и черный. Черный мало известен людям. Селится в глухих заболоченных лесах. Встретиться с ним весьма сложно. Белый и дальневосточный до недавнего времени считались одним видом. И только в 1975 году их разделили. Внешне они отличаются совсем немного. У дальневосточного черный клюв, красная кожа вокруг глаз и белая радужная оболочка. У белого клюв красный, а радужная оболочка глаз темная. А вот у их птенцов все наоборот. У аистят дальневосточного вида клюв светлый, с розоватым оттенком, а аистята же белого вида имеют темный клюв. В России дальневосточный аист обитает в Преамурье, Приморье, Хабаровском крае, Еврейском автономном округе. Зимовать улетает в Китай. Является одним из самых редких аистов мира. В давние времена дальневосточные аисты селились исключительно на деревьях, вдали от людей, в труднодоступных местах. Однако в 70-х годах XX века начали строить гнезда на опорах ЛЭП и активно заселять освоенную человеком часть Преамурья. В настоящее время птицы спокойно гнездятся возле оживленных автотрасс и сел. Но в отличие от белого брата, на крышах домов пока не селятся. Сегодня не менее половины всех дальневосточных аистов гнездятся на опорах ЛЭП. Такие гнезда недоступны для хищников, человека и огня, но могут привести к авариям, в результате которых птицы гибнут. Поэтому люди на опорах ЛЭП устанавливают безопасные площадки для гнездования. Белый аист обитает в европейской части России. Неизменно селится в населенных пунктах, на крышах домов, деревьях, водонапорных башнях. Причем это единственная птица, которая строит гнездо только рядом с человеком. Именно с белым аистом славяне связывают поверья. Легенда о том, что аист приносит в дом счастье, обернулась для него невероятным благом. С давних пор в деревнях люди устанавливают для аистов шесты с горизонтальной площадкой и каждый год весной ждут прилета своих постояльцев. Зимует белый аист в Африке и Индии. Семейный быт у обоих видов полностью совпадает. Для каждой аистиной пары главное в жизни гнездо. Все важнейшие события происходят на нем. Весенние брачные игры, ритуальные танцы, спаривание. Ну и, конечно же, ожидание потомства и забота о нем. Демонстрируя брачный союз, птицы запрокидывают головы и в унисон щелкают клювами. Гнездо используется много лет подряд и постоянно достраивается. С годами его высота может достигать более 2 метров. В стенках гнезда часто селятся воробьи и другие мелкие птицы. Насиживают птенцов по очереди обе птицы. Днем самец, ночью самка. Птенцы рождаются зрячими. Покрыты они редким пушком, который не может их согреть. Поэтому первые 10 дней родители их обогревают. У аистов оба родителя в одинаковой степени заботятся о подрастающем поколении. С первого дня аистята едят самостоятельно. Родители приносят пищу в клюве или глотке и отрыгивают середину гнезда. Питаются аисты рыбой, лягушками, рептилиями, насекомыми, небольшими млекопитающими. Совсем маленьких птенцов белые аисты кормят дождевыми червями,
а дальневосточные – полупереваренной рыбой. Аисты – очень строгие родители, которые внимательно следят за подрастающим поколением, безжалостно выбрасывая из гнезда больных и слабых. Но здоровое потомство опекается аистами очень трепетно. В жаркую погоду птенцы могут перегреться, поэтому родители по очереди стоят на гнезде так, чтобы их тень закрывала детей от солнца. При необходимости они раскрывают крылья. В целях охлаждения детей в особо знойную погоду взрослые приносят в клюве воду и выливают в гнездо. Они также дают птенцам попить, выливая воду им прямо в клюв. Аисты – единственные птицы, которые приносят воду в гнездо. У других пернатых птенцы получают жидкость из пищи. В течение всего гнездового периода аисты поддерживают в гнезде идеальную чистоту, регулярно меняют и чистят подстилку. Воздушное пространство над гнездом – собственность владельца. Посторонний аист, нарушивший границу, немедленно получает предупреждение. Недружелюбно они относятся и к дрону. В двухмесячном возрасте молодые аисты покидают гнездо и еще месяц держатся поблизости. В течение этого периода они вместе с родителями ночуют в гнезде. Полностью самостоятельными молодые аисты становятся в возрасте 3 месяцев. На зимовку они улетают самостоятельно. Кто-то из них возвратится в родные места будущей весной, а кто-то только через год или 2. Долгое время дальневосточные аисты находились под угрозой исчезновения из-за вырубки деревьев и высыхания водно-болотистых угодий. Однако в последнее время численность их стабилизировалась из-за окончания периода засухи, уменьшения числа браконьеров и благодаря работе природоохранных организаций.